Ну, зачем так бы делать? Почему идете против братского народа российского? Вы же наши братья. Ну что же делать? Мы никогда не были братьями. Никогда. Гетьманы, все гетьманы писали в своих письмах очень интересные вещи про этих московитов. Пишется. Когда послы московские с польскими комиссарии, мир между собой уговорясь, постановили и присягу и подтвердили, что с обоих сторон, то есть с московской и польской, Украину, отчизну нашу милую, разоряты, пустошиты и не що всіх великих і малих на ней жителів вигубив оборотенько. І надежда на Бога, що в скором времени і тих всіх ізгоним, понеже свободжання под рукой московською будучи, познав і, увідя хитро московською неправду, що їм рівною з нами, уготовили пагу бородов українних і випроводів до їх московських границ, проводити. Українці ще тогда розуміли, московська московская неправда здесь не нужна. і поэтому її нужно изгонять саблей.